Приветствую вас на моем канале. Хочу поделиться я с вами сегодня зимними нарциссами, друзья. Раз сегодня 16 января, вы видите, нарциссы мои зацвели. Здесь тоже все мои цветочки расцветают, друзья. Посмотрите как. Вот тебе и зима. Набухли почки цветов. Ирисы мои принялись, которые я пересадила сюда, в этот мой задний палисадник. Надеюсь, они все принялись. Летом будет большой-большой палисадник. Вот такие подснежники тоже. Пока не цветут, но весь участок заполонили, друзья. Это газон, что я здесь сделала. Такой кактус растет. Хорошо, что не мерзнет. Цветы пока цветут. Кактус мой здесь оставила на зиму. Не знаю, он сможет выжить. Места дома нету. Ставить оставила здесь. Вот видите, цветочек цветет. Пасмурно, все серо, но все равно где-то проглядываются и цветочки, друзья. Холодно на улице очень. Чудо природы, друзья. Холодно, нарцисс цветет. Такой огромный хороший букетик расцвел. Даже запах в нем есть. Запах тоже выдает, хотя и холодно на улице. Вот экран мой стоит, что делала я, друзья. Кто-то мне сказал, что эти все кафель весь отвалится зимой, но нет, видите, стоит. Не отваленная ни одна плакаки кафель. Такой кактус, друзья, как видите, ничего не замерзло. Надеюсь, за февраль, уже в марте будет тепло, солнышко выйдет. И думаю, что с ними ничего не случится. Забор зеленый. Хоть на улице и холодно, видите, как все равно зелень присутствует. Ну, котеночек пришел, кушать захотел. Это не мой кот. Бегает здесь, просит кушать, я даю. Травки покажу, немного зеленой травки покажу вам, друзья. Травка вышла зеленая, газончик мой. Ну, все. По весне все это хорошенечко под деревьями тоже покопаем. Вот, маслинки там наши стоят. А, друзья, вот показала вам зимнюю я как бы красоту. У каждой месяца есть свое, как бы своя красота, друзья. Хоть и холодно и пасмурно, но все равно эти цветочки выросли и травка растет. Вот показала вам я сегодня зимнюю красоту. На этом я с вами попрощаюсь. Всем мирного неба. Небо пасмурное. Всем всего хорошего, мирного неба. Всем удачи. До нового видео. Вот, друзья, хочу показать вам я в моей прихожей тоже цветы, которые были у меня на улице. Я их все занесла домой. Фиалочка распустилась, друзья. Живое дерево мое. Вот здесь они у меня будут зимовать. Алоэ. Вот цветок расцвел. Каланхоя моя. Ну,
Ну вот как-то так, друзья. Показала я вам вот и красоту моей прихожей. Здесь перезимуют, а летом уже все цветы пойдут на улицу. Ну вот на этом прощаюсь с вами.